Всем привет! Осмотр ходовой. Автомобиль Kia Sportage. Так, проверяем саленблоки. Смотрим, рычаг сдвинут. Рычаг вплотную вот к этому кронштейну сидит. Это, скорее всего, саленблок порванный. Вот он. Вот. Оторвался саленблок и гуляет туда-сюда под замену. Осматриваем остальные саленблоки. Вот тут вот трещина у нас. Вот там саленблок под замену. С этой стороны порванный. Вот здесь с этой стороны справа начинается. Короче, надо оба менять. Так, это у нас регулировка схождения. Тут также это у нас тяга вот такая. Нет смысла менять один саленблок, нужно поменять тягу в сборе. Тут еще есть скрип какой-то. Покачаем автомобиль. Вот он, скрип. На ощупь ищем, где отдает. Проверяем все шаровые соединения. Так, вот здесь вот стойка стабилизатора. Вот рукой держим. Больше всего отдает в нее. Что интересно, стука нету в этой стойке стабилизатора, но есть скрип под замену. Также, если меняются вот эти саленблоки, это рычаг регулировки развала, рычаг регулировки схождения, сразу нужно менять вот этот саленблок плавающий. И вот эти тоже вот не порванные, но они просажены. Вот насколько сдвинут от центра саленблок. Также с этой стороны просажен. Вот тут тоже. Короче, меняются все поперечные саленблоки и продольные. И вот этот рычаг в сборе меняется. Регулировка схождения. Просажены резинки. А все это влияет на углы развала и схождения. Вот она трещина. Задний ходовку наткнулся перевернуть. Да, под замену. Проверим на люфты. Лево-вправо сделай. Вот она, разбита. Так, а теперь, ну-ка, Нурик, вертикально попробуй. Так, сейчас, минуточку. Так, проверим плавающий. Люфт тоже имеется. Вот так вот качает напарник вверх-вниз колесо. И вот смотрим. Вот есть люфт. Низ колеса нужно тянуть на себя, а верхнюю сторону толкать вперед. Значит, вот так берем и вот так вот качаем колесо. Вот. Чувствуется люфт. Ага, вижу. Видать люфт? Да, люфт есть. Плавающий саленблок разбит. Ага. Вот плавающий саленблок. Работает он вот так. Вот так он работает. Но не должен иметь никакого люфта. Тут есть люфт. Именно этот люфт мы наблюдали в процессе осмотра ходовой. Вот. Вот этого люфта быть не должно. Ну-ка, дерни, Санек. Так, проверим. Ага, саленблок разбит. Сейчас я его натяну, Санек, погоди. Давай еще раз. Есть что-нибудь? Нет. Ага, все, спасибо. Стучит стойка стабилизатора. Стабилизатор возьмем и вверх-вниз покачаем. А теперь смотрим на самый верх. Так, сейчас покажу, в чем там дело. Вот в этом месте. Вот тут. Она просто не закручена. Ну, видно, блядь. Дураки, блядь, да? Колесо снял и вот смотрим. Не затянуто. Сейчас затянем ее и проверим еще раз. Стойку стабилизатора затянул. И проверим еще раз. Опять автомобиль стоит на колесах.
Сейчас проверю. Вверх-вниз шатаю. Стука больше нет. Все отлично. Подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии. До новых встреч!